Здравствуйте. Привет, привет, косаточка. Здравствуйте. Как дела? Хорошо у вас как? Прекрасно, я считаю. А вы чем занимаетесь здесь, что-то рулетки? Да отдыхаю. Рабочий день закончился, служба ратная больше меня не тревожит на сегодня. Задачи выполнены цели определены за работу, так сказать, товарищи. И вот решил я немножко развлечься. Семья уехала в эвакуацию. А, ну я надеюсь, вы ничем не потребно не занимаетесь здесь. А то просто очень много встречается таких, на самом деле. Вы что, я же офицер российской армии. Разве я могу каким-то непотребством О, это вообще очень радует. Вообще Сижу, водку пьянствую, безобразие нарушаю. А я пью ликер вот такой вот. Прекрасно, прекрасно. А кто производитель? Давайте с вами выпьем. Кто производитель ликера? Ой, я не знаю, я какой-то развивал. У нас на самом деле небольшой поселок. А вы откуда? Небольшой поселок. Питер. Небольшой поселок край. Питер? Нет, производитель Питер. А, я думал, вы. Его. Да, Забайкальский край. Забайкальский край. Придуральцы для китайцев, да? Ну давайте. Да. Ну давайте. Забороть. За придуральцев. Да. А куда же ты делась? Ах ты ж гадость такая. я С тобой по психологу выпил, а ты текла гадость. О, служивый. Привет, пацаны. Какой, как, какой вы брутальный мужчина? Вы откуда Обычный мужчина, подполковник. А вы откуда? Ох, а мы с армией. Это <с <с мы я вижу, мальчики. Это я вижу, служивые. Где службу ратную несете? В Пятигорске. А, Северный Кавказ. Что так же, точно. Что же вы, парни, так плохо служите? Почему прилетает? Почему это? В, почему прилетает по Кавказу Северному? Вы ПВО, Они Вообще ни разу не прилетало. Вообще ни разу не прилетало. Новороссийские э, -э, -э терминалы сожгли враги интервента. Сожгли. Ну, вот так нефтяку, ой, в этом, Новороссийские. Новороссийские далеко. Потому что далеко. Вся, взяли, поехали защитили. Какие чем ну, мы срочники. Так Срочников что что, срочники? При, присягу, что ли, не принимали? Срочников на СВО не отправляют. А родину, землю родную защищать обязаны. Какие войска? Ну, так мы, мы защищаем. Плохо защищаете. Войска какие? Такие, как мы здесь нужны, понимаете? Понимаю, понимаю. Я же не против этого, я только за. Спрашиваю, войска-то какие? Воздушно-космические -воздушно силы. военно космического Господи. Воздушно-космические силы. Что вы меня путаете? Я сам запутаюсь. Я же полковник, блин. Покажите погоду. Пожалуйста, я пропуск могу показать. Вот, покажите. Что это за карточка? Это пропуск. Электронный магнитный пропуск в Пентагон. Я же не сказал, что я российский полковник. Я же вам не сказал, что я российский полковник. Здравствуйте, а можно вас фоткать? Нет. Вам сколько лет? Вам сколько лет? Ну, вы такой красивый, ну, пожалуйста. Скрин делайте. Есть домовые, а ты вагонный, да? Почему ты так решил? Такое впечатление, что ты ездишь, ездишь в спальном вагоне где-то. Ну, трясешься как-то и да мне качает укачало тебя касатик да укачало понимаю понимаю Откуда сам я сам из Беларуси написано Россия ну ты же сам понимаешь на заборе тоже много чего пишут вот видишь ты сразу материться начал значит все-таки ты не белорус послушай каждому Объяснить это невозможно. Каждый спрашивает, почему у тебя Россия, хотя говоришь... Нет, я понимаю, происходит. ты просто сказал, я и подумал, что, может, ты специально поставил Россию с какой-то целью. Нет, нет, зачем ставить Россию? Ну, ну, я тоже согласен, зачем ставить Россию, унижать себя, оскорблять, вот, согласен. Нет, если Не ты поставил Россию, то значит, ты себя унизил. Ну, а какой нормальный человек на нашей планете поставит нашу матушку Россиюшку, а тем более Беларусь? это, одно из это же одно же практически государство. вот а? вот вот и я об этом вот а. и я об этом разве же это нормально была это нормально. у вас своя государственность когда-то были ССР? был ССР, ССР, да? ссср к сожалению давно нет вот недавно 33 года нет 30 30 сколько же 91 33 года, да, недавно отмечали, ну, отмечали, не так громко говоря, отмечали, нет, скорбили 33 года, как уже нет СССР. Ну, ты же понимаешь, всему свое время. В смысле, поднимем из гроба? Ну, мы же не знаем, что они о чем там думают, да, и что, к чему стремятся. Да а я, и... зато я слышу вот это вот постоянное, какую страну просрали, какую страну просрали. Так что, насрем ее обратно или что? Зачем срать? Ну, Срать не надо. Срать не надо. Бывал я у вас в Минске. Ты давно в Минске последний раз был? Да, сегодня. сегодня. А, ты живешь в Минске? Ну, да. У вас так смешно по-белорусски в метро раньше разговаривали. Надеюсь, теперь уже не разговаривают по-русски все. В смысле, смешно? Ну, какой-то испорченный русский язык. Почему используется? Да не, вроде бы не Агульно-адукационный. Ну, ну, это что такое? Белорусские, русские. Ну, как это? Так. Ну вот у нас общеобразовательное, а у вас агульно-адукационный. Это, это что такое? Ну, все, все, все прекрасно. Ну если кому-то что-то где-то не нравится, пускай как говорится, он сидит и молчит. Так мы же в одной стране живем. Как же я буду молчать-то? Ну, у него стоит Россия, но у него больше дома на на. Угол... Я Украине. из Белгорода, пацаны. Да, у меня говор украинский. Я украинец, но я из России. Так иногда случается. Вот вы же тоже бываете в России, матушки? Мы Ну, конечно, вы же бывает. белорусы. Ну, конечно. Ну, почему нельзя поехать посмотреть другую страну? Так я же не против. Я же только... Я же только... Что ты ищешь подвох мои слова? Просто говорю, язык у вас смешной. Надо его как-то отменять. Все на русский переводить надо. Ты знаешь Конечно. вот белорус, ты же наверное белорусского языка-то не знаешь? Ну ты знаешь, ну, ну наверное правильно. очень очень много очень много людей вообще не знают белорусского. Языка. Ну вот видишь, так а зачем он нужен? Отменять к чертой матери э, перетонит, проклятый. У, у каждой страны у страны есть своя история, логично же, правильно? Ну, и так какая страна... вас придумала Ленин в восемнадцатом году? Вы про взрывы, про пожары сочиняли, но тут таз. Извините, Костусь, извините. Я просто использовал э, лексику их братьев-россиян, а они, судя по всему, уважают россиян братарским народом. Э, Костусь, я извиняюсь. Я извиняюсь, дуже извиняюсь. Это ватники белорусские, судя за все. Я просто э, мав бажання трошки их раздратувати, э, чтобы хоть что-то в них прокинулось. Ничего, я против белорусской языка, звісно, не маю. більш менше її розумію. На жаль, розмовляти не можу. Пам'ятаю, дійсно в мене був щоденник в школі, який я купив в Мінську, і там на першій сторінці було білоруською мовою написано, що для агульно-адукаційної школи, для общеобразовательної школи.